Чна партія наш край вступила в активну фазу своєї діяльності. Кандидатів на посади міських голів та депутатів міських рад від партії Наш Край висунуто по всіх містах Донецької області. Кандидатом на посаду міського голови Слов'янська став Сергій Третьяков. Наше місто він обрав не випадково. Працюючи в обладміністрації, політик мав нагоду ознайомитись з населенням потенціалом культурою і традиціями слов'янська, успішно впровадити кілька екологічних проєктів і визначитися з подальшим місцем своєї діяльності. Я выбрал и решил пойти по городу Славянскую, потому что э, много лет занимаясь вопросами жизнеобеспечения э, городов области, я в том числе и решал много вопросов в городе Славянске. Здесь есть часть моей души, есть часть моего сердца, есть часть моего э, того э, жизненного пути, который я проходил на протяжении э, ряда лет. И э, я хочу продолжить те дела, которые я э, начинал в городе Славянске. Например, проект Тасец, который мы реализовали э, много лет тому назад, который передали городу. Он же сегодня не реализован в городе. Поэтому я хочу показать на деле, что нужно, э, как нужно организовывать работу городского хозяйства. И я должен показать пример еще и своим коллегам, тем, которые э, выдвинуты по тем городам. И город Славянск в этом отношении, который мне дорог теми делами, которые я занимался реализацией здесь, э, есть прекрасной той площадкой, которая может стать и определенной школой для э, всех моих молодых коллег, которые берут на сегодня на себя ответственность за... наведення порядка в городах і за організацію місного самоуправління в слов'янську штаб партії Наш край налічує 500 активних членів. Всі вони разом з лідером нашого краю Сергієм Третьяковим розробили стратегію розвитку слов'янська, святогірська та Миколаївки. Програма базується на п'яти основних пунктах, в кожному з яких закладені певні задачі для покращення життя міста та району. Ми хочемо, безумовно, миру. и всем миром хотим навести порядок. Мы понимаем, что для того, чтобы добиться каких-либо целей в городе, мы должны объединить людей. Объединить для решения тех задач, которые бы позволили людям комфортно жить в городе Славянске. Для этого, безусловно, нужно организовать рабочие места. Потом первая задача, которую мы перед собой видим, это задача поднятия экономики города Славянска. В городе Славянске сегодня очень сложная экономическая ситуация. Промышленные предприятия практически не работают. Главным наполнителем бюджета является славянская ТЭЦ. После нее теплосеть и городское дело образования. То есть практически город сегодня не имеет денежных средств для собственного развития. Остальные денежные средства поступают в виде субвенций, в виде дотаций, субсидий, и бюджет составляет 600 миллионов Гривен із них тільки 120 мільйонів – це власні средства. І тому задача, котрий ми перед собою відімперспективи це біслона підняти економіку радського господарства. Для цього вже впроваджено і заплановано ряд заходів. Проведена зустріч з губернатором Донеччини з питань розвитку міста та області в цілому. Готується груднева виставка слов'янської кераміки у Верховній Раді України, а також розроблені положення для проведення у травні 2016 року міжнародного форуму з гончарства та кув... Таким чином Сергей Третьяков планирует залучити в місто инвесторов, що дозволить створити нові робочі місця і збільшити прибуткову частину міського бюджету. Одну из главных задач ставим перед собою задачу развития города курорта. Это вопросы, которые постоянно находятся под нашим контролем, потому что славянский курорт это и рабочие места для жителей, это и возможности оздоравливаться всем жителям Украины. які сьогодні нуждаються в організації лікування. другим важливим пунктом стратегії розвитку слов'янська є відновлення та покращення комунального господарства міста в рамках цієї роботи. Планується повністю замінити системи водозабезпечення і каналізації, залучити інвесторів для утеплення будинків житлового фонду та бюджетних організацій, встановити лічильники води і тепла за рахунок компаній, що надають послуги, а також розвинути систему міського транспорту і освітлення приватного с. Работа коммунальных предприятий города, предприятий коммунальной собственности сегодня не выдерживают никакой критики. И поэтому мы уже сегодня занимаемся привлечением денежных средств на развитие городского хозяйства. И эти деньги в городе есть, они и были. Надо просто местной власти заниматься их реализацией. Я приведу конкретные примеры. Если сегодня из экологического фонда на этот год городу Славянску выделено 17 миллионов гривен на реконструкцию канализационного э, водопроводного хозяйства, то их нужно осваивать. На сегодняшний момент ни одна гривна еще не освоена. Э, так и, такая же ситуация и э, в других отраслях. Поэтому город должен быть светлым, город должен быть уютным. И это главная задача, которой мы сегодня занимаемся, она для нас приоритетная. Люди хотят сегодня порядка в городе. Они сегодня настроены на то, чтобы... Они много не просят. Они просят решить вопрос освещения, решить вопросы сноса зеленых саждений, которые уже находятся в аварийном состоянии. Они сегодня просят отремонтировать дороги. Людям сегодня нужно, чтобы местная власть решала их конкретные задачи. И мы сегодня уже решаем эти задачи. По городу пошел э, в реализацию проект, связанный наша улица, наш дом, наш край. Я по итогам встречи на контроль ставим. Э, те проблемы, которые озвучивают. И вместе с пилкой Донбасс, вместе со всей украинской экологической лигой, уже сейчас. Рішаємо ті вопроси базовою задачою Сергій Третьяков також називає розвиток соціального захисту населення. Для цього заплановано розробити та реалізувати ряд міських програм для незахищених верств населення, дітей та переселенців, створення муніципальної міліції, мережі соціальних аптек та введення надбавок до зарплатні працівникам бюджетної сфери ось неповний перелік пунктів стратегічного розвитку міста. Щодо розвитку духовності, освіти і культури. То тут основну роль на думку Сергія Володимировича. Види играет самый молодь, яку планируется всяко поддерживать и в том числе долучать до управленческого аппарата міста. Привлечь молодежь к развитию города – это та работа, которую мы сегодня делаем и проводим уже среди местного населения. Молодежь и в нашем сегодня партийном списке и молодежь сегодня активно работает с нами и мы активно будем воспитывать молодежь на тех э, традициях, которые являются безусловно э, приоритетными для всего мира. Сегодня в наших э, школах уже идет э, проект, который связан с экологическим образованием населения. Сегодня наши специалисты работают в 11-13 школе э, вот по данному вопросу и продолжают этот э, расширять границы данного проекта. И я гарантирую, безусловно, что я. Э, В базі свого городського управління ми построїмо на молоді. Серед заходів екологічної безпеки Слов'янська пріоритетними є програми створення парків і скверів у містах Слов'янськ, Святогірськ і Миколаївка, закриття міського полігону побутових відходів, створення регіонального екологічного центру Будинок природи та водозниження і розчистка русел малих річок і озера Банного. Я вважаю, програму абсолютно реальний. И я сегодня, когда мы с командой нашей писали эту стратегию, мы понимали, что нам-то ее и выполнять, и нам за нее и отвечать. Вот. И первые шаги в реалиях, они уже есть. Первый вопрос, например, проведение той конференции, которая прошла в городе Славянске по восстановлению Востока Украины. Это первое. Второе те вещи, которые связаны с организацией рабочих мест и развитием керамики, о которых я говорил. Третий доказательством является то, что уже сегодня теми людьми, которые помогают нам, вот это и народные депутаты Украины, и люди, работающие во властных структурах независимо как мы можем называть их там чиновники во власти не за власти, под лежачий камень вода не течет мы э, привлекаем их для решения тех программных задач Европейского банка развития значит э, структур связанных с их работой давайте объединяться давайте искать общее пути решения проблем в городском хозяйстве. Мы говорим о том, что выборы 25 числа закончатся. Мы говорим о том, что после 25 числа все равно те проекты, которые начаты э, нашим краем, они будут продолжаться. И, безусловно, э, городской совет не будет представлен той или иной структурой э, 100% э, в городском совете. Поэтому уже сейчас нужно не воевать э, против э, своих конкурентов, а нужно объединяться вокруг тех проблем, которые существуют в городе, вокруг их решения. Нужно искать пути решения проблем. И я абсолютно по каждому пункту могу написать механизм исполнения того или иного проекта. И сегодня это для меня не приоритетно, потому что я понимаю, что очень скоро с нашей командой будут спрашивать, а мы не когда не относились к людям, которые говорят и не делают.